Готовиться к пляжному сезону городские власти в Липецке начали, как только сошел снег. В этом году на 4 основных пляжах города будет произведен косметический ремонт. Уже к 2015 году в мэрии обещают, что места для купания будет просто не узнать. Порядка 3,5 миллионов рублей выделено в этом году на благоустройство городских пляжей в Липецке. Планируется покрасить раздевалки и лавочки, восстановить разрушенные плитки набережной. Часть средств будет направлена на обеспечение безопасности местных жителей на отдыхе. Пора уже делать более современно. Конечно, уже устаревшие у нас и грибки, и кабины, раздевалки, туалеты надо делать, поднимать на более высокий уровень. Я не сомневаюсь, что в следующем году мы уже подготовимся более основательно к этому.